как происходит самоочищение стекла. То есть верхняя заслоночка у нас закрыта полностью, поддув полностью закрыт. И от того жара, который образуется внутри у нас в печи, вот так очищается стекло. Топлю я всем подряд, то есть акация и вперемешку с вот такими сухими хвойными дровами. То есть когда я полностью все перевожу в режим тления, стекло полностью закапчивается и потом полностью очищается. Вот я сделал следующую закладку. Вот как стеклышко чистенькое, все классно. И потихонечку также перевожу в режим тления. Закрываю верхнюю заслонку, там есть технологическое отверстие для тяги. И закрываю нижнюю полностью. Все в таком ключе, печь четко работает. Дымоход прогрет. Пуля